В Первоуральске из-за конфликта на фоне ревности мужчина облил жену горючей смесью и бросил спичку. Приехавшие медики зафиксировали ожоги 80% тела. Несколько дней врачи боролись за жизнь женщины, но безрезультатно 1 июля ее не стало. Мужчину задержали. В отношении его возбудили уголовное дело. До замужества женщина выступала на сцене, пела, но ей явно не хватало перчинки. Пара поженилась 6 лет назад, мужчина почти сразу занял позицию деспота и тирана. Бил и унижал жену. Однажды сломал деревянную табуретку об ее голову. Жена терпела и боялась уйти. Что касается мужа, то ранее он уже был неоднократно судим. Не забудь подписаться, чтобы получать еще больше новостей.